Робот-пылесос – это умное устройство со своим приложением, но его можно интегрировать и в умный дом. Что это дает? Управление через приложение умного дома. Это удобно, если планшет с интерфейсом висит на стене. Управление через Алису. Голосовыми командами можно начать или прервать уборку, отправить робот в конкретную комнату. Автоматический запуск по сценарию «Я ушел», чтобы он работал, когда вас нет дома.